Всем привет, я Свиное Рыло, и сегодня мы с вами будем как никогда актуальными, потому что будем свистеть раньше времени и гробить интригу в РПЛ. Добро пожаловать на канал. Мне говорят, смотри, жди. А я слышу только... Итак, произошло самое настоящее убийство. Причем не конкретно Спартака, не вообще какого-то отдельного клуба. Убили прям всю сразу РПЛ выстрелом в лоб. Пяу! В первом же весеннем туре после возобновления, естественно, чемпионата. Гонка чемпионская, которая и так, давайте честно будем говорить, была практически при смерти. Все-таки 6 очков отрыва от первого места, тем более от «Зенита», это откровенно много. Очень много. Так вот, лежала эта чемпионская гонка под капельницей, не знаю, на искусственной вентиляции легких она лежала. Но надежда на выздоровление все-таки была. Врачи говорили, может быть, шанс есть выкарабкаться. А сегодня товарищ Мешков подошел к койке и вытащил шнур из розеточки. Шнур питания аппарата. Пи-пи-пи. Дальше, если продолжить хотите, то пожалуйста. Разбирать моменты смысла вообще никакого не вижу. Как раз-таки самое обидное, что здесь даже не может быть какого-то двойного чтения эпизодов. То есть это не та история, когда одни орут «это ошибка», а другие там кулаком по столу бьют «нет, судья прав, вы ни черта не понимаете». Все максимально однозначно. Есть ВАР. Жди и смотри. Истина, которую арбитрам вдавливают буквально каким-то, не знаю, прессом в голову на каждом их сборе, на каждом их семинаре уже сколько получается. 3-й год подряд. Тебе же 1000 раз говорили, просто жди и смотри, ведь у нас есть ВАР. Сектанты! Интервью не будет. Мне показалось, не жди и смотри, а не бзди и свисти. При всем при этом нет ни сил, ни желания даже как-то братья Мешкова прибивать. Этот тур, вернее, даже его субботняя только часть уже показала, что в нашем судействе какое-то, я не знаю, тотальное непонимание происходит. Всего и вся причем. Ничего никто не понимает. Вот, пожалуйста, послушайте, что говорит в эфире Матч ТВ великий эксперт Сергей Лапочкин. Да. Но опять, мы же понимаем, что футбол, эмоции, может быть, он свистнул, а не понял, когда он свистнул. Вот это топ! Подожди, он свистнул! Они все нарушения так свистят. Один известный лысый рэпер, у которого, как известно, целый город под подошвой, в таких случаях говорил, что не понял, когда свистнул. Просто не понял, когда свистнул. Вдох, выдох. До 10 можно сосчитать. Просто человек не понял, подумаешь, с кем не бывает. Иной раз сам ведь идешь домой от метро, например, и как давай на всю улицу свистеть, так что уши у бабулек на остановке закладывает. А сам думаешь, господи, что это я рассвистелся-то? А остановиться ты не можешь. Лайк и подписка, если же за. Что касается самой игры, то здесь надо признать, что даже несмотря на то, что у меня свиное рыло, Спартак провел точно не самый лучший свой матч. Более того, все-таки ожидания от предсезонки, от матчей с Локомотивом были совсем-совсем другими. Казалось, что вот сейчас такой момент, заведется комбайн, и давай, перемалывая все и вся на своем пути, помчиться сквозь, там, не знаю, весь календарь РПЛ, не замечая вообще ничего на своем пути. Вышло не так. Иллюзии стерты. Может быть, это даже здорово, что они были стерты у болельщиков. Надеюсь, они были стерты и у футболистов «Спартака». Вполне вероятно, такие настроения, такие мысли были и у игроков. Мол, все, мы готовы, отлично, выходим и клепаем победы, притом, вполне вероятно, еще и разгромные. Сейчас таких лозунгов больше нет. Сейчас все поняли, что просто точно не будет. Еще раз повторяюсь, хорошо, что поняли все это дело прямо сейчас. Есть время с мыслями собраться и постараться ошибки эти исправить. Был ли недонастрой? Может, было, может быть, нет. Это уже не важно.
Теперь, что касается персоналей. Ну, мягко говоря, неоднозначное впечатление произвел Дуарте. Да, изначально было понятно, что это тот человек, который активно работает руками. В конце концов, он приехал из чемпионата, где аварий, в принципе, никто не слышал. Собственно, и в моменте с пенальти-то Мешков не свистнул сам. То есть в плане техники вот этой вот такой вот подковерной, хитрой, незаметной, Дуарте сыграл правильно. Да, он упустил своего игрока, но, тем не менее, сумел его завалить так, чтобы арбитр ничего подобного не заметил. Но с ВАРом такие штуки не проходят. К счастью или к сожалению, здесь уже каждый сам для себя решает. Будем надеяться, что Дуарте это поймет, или его заставят это понять, и он сможет адаптироваться к этим моментам. Конечно, хотелось бы, чтобы это как можно скорее произошло. С другой стороны, видно, что это и правда супер цепкий защитник. Внизу играет агрессивно, мячи выковыривает, подлезает со спины. В этом плане все окей, вообще без вопросов. Позиционно, как он подкован, понять пока трудно. С Масловым в паре он не играл. И не факт, что хоть раз такая пара даже на тренировках наигрывалась и вообще существовала. Несколько провалов позиционных, при этом отмечаем, что у Дуарте было в этом матче, но опять же, пока их можно списать и хочется надеяться, что так и есть, на несыгранность. Давайте подождем, судить рано. Маслов. Откровенно матч провалил. Не знаю, может быть, морально он не был готов. Сел на скамейку, не думал, что сыграет. Естественно, что травму Чернова предсказать никто не мог. Может быть, переволновался. Все же, опять же, с травмой Чернова у него появился шанс какой-то заявить о себе и попробовать в основу попасть. Короче, гасить откровенно Маслова ни в коем случае не хочется, но факт остается фактом, надо исправляться. При этом я думаю, что сам Павел это прекрасно понимает. Ему только большой-большой удачи я от всего сердца, от всей души желаю. В следующий раз непременно поговорим о Товарыше, потому что есть там тоже что обсудить. Неоднозначно он сыграл. Все-таки второй гол, например, пришел именно с его позиции. Но все это потом. Зиньковский классно вышел. И вообще Урал-то сыграл на самом деле здорово. И приятно смотреть на работу Гончаренко. У меня свиное рыло. Я этому рад, но постараюсь быть адекватным по отношению к другим командам. Поэтому... Если вы не болельщик «Спартака», я буду благодарен вам, если вы подпишетесь. Если вы болельщик «Спартака», я буду благодарен вам, если вы подпишетесь вдвойне.